все время Устал, устал, знаете ли, все вот это вот навевает печальное раздумье, уставший, ага. уставший. И ночь уже поздняя у нас, почти утро. Какое как, ну, утро должно быть? Ну да, проснись и пой, проснись и пой, а ты сидишь хмурый такой прям. И не говорите, тут с вами абсолютно <с согласен. А что за город? Куда это я попал? Город герой Белгород, а я куда попал? Город Лос-Анджелес, штат Ах Калифорния. Ах, ты ж машу вашу, Калифорния. Она самая. Как у вас там с пожарами? Ну, в городе уже все. Сложно Остановили. было? Остановили. Ну, еще как. <с2> Благодаря нашим придуркам во главе. Ну, уже всем по подзатыльник дали, привезли, все это, город уже все, остановился. А придурки во главе города, это муниципальные власти? Ну, да. Ну, мэр, губернатор, начальница пожарной охраны, кренделей уже, ну, где-то годик будут уже судить их, и все будет. Это сейчас пока закончится, это, потом уже возьму, уже взялись, начали там. Mm -hmm. ну, слава ну, это Богу. уже дойдет до них очень. Слава Богу. Хотя, ну, скажем, для да. нас, для российской матушки, наверное, лучше было бы, чтобы дестабилизация. Чем больше хаос, тем лучше. <laughs> да, не, это не получится. Ну, не знаю, не знаю. Ну, ну это уже все. И при, при, пришли с соседних штатов даже, приехали. Уже все это. Город уже все остановлен. Mm -hmm. Я понял. Что... А. Это в пустыне только чуть-чуть еще осталось там. А вы давно уехали из России? Я в России никогда не жил. Я из СССР уехал, из Армении в 87 году. В Армении? Угу. Помните свой язык родной? Яркий, Красив, красивый язык, я, к сожалению, не понимаю, но красиво звучит. Ну, со стороны виднее. Красиво, красиво. Я, честно, я не okay. владею вашим языком. Я владею четырьмя языками и изучу, сейчас начну изучать пятый. Как? как Японский. Это? Японский. Ага. Завидую вам, завидую. И я решил, если я еще раз сойду с ума и решу жениться, то только на японочке. Да, прям. Только, Джон... только, только. Сто процентов. Джон Леннон. Ну есть. Прямо если... Джон Леннон. Не у него а, не, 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 не я я поночку говорю, а не жабу какую-то. Не, это Ну вряд ли у жаба это... считал, ну что? Ну я уверен, что он не считал, но я считаю это точно. Уродина у меня у меня мой член просили ее лица. Простите, я воздержусь от ага. оценки. Ну, теперь я не могу воздержаться, и она мне очень не нравится. Ну да. А какие языки знаете? Я с испанский язык. Я испанский испанский язык. Это испанский? Испанский я ну, мекси, Больше мексиканский диалект. Угу. Я в Калифорнии. Я, в Испании меня понимают прекрасно. Испанский, я армянский, понимаю... русский и английский. Правильно а, понимаю? Совершенно верно. Понимаю. понимаю. Ага. Ясно. Ну, испанский – это мексиканский испанский. Я, я, я к сожалению, все раз. знаю всего лишь два языка. Это русский и знаю украинский, потому что живу на границе, на границе с Украиной. Понятно. Ну, по-моему, я украинский понимаю, но разговаривать не пробовал. Но я понимаю, когда сами попадаются, разговаривают на украинском, я понимаю. Даже не переспрашиваю. Ну, например, вот предложение следующего содержания. А ну-ка. Мария Леонжена Сан-Пантеля-Пасе. Так это ж французский. У -у -у, украинский. Нет? ну тогда совсем не понимаю. <сум> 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 ну, я жду. Мария Леонжена Сан-Пантеля-Пасе. Звучит, Звучит по-французски, слушай. Но это украинский. Ну, я, я не спорю, но звучит, мне это показалось, как французский. Ну, я же говорю, я всю жизнь живу на границе с Украиной. И я понял. И я понял. Моя, как бы, вторая двоюродная бабушка, она тоже украинка была. Вторая двоюродная бабушка, ух, у вас большая. Ну, она... Это женщина, которая, ну, как бы, выручилась, спасла мою бабушку. Она ростовская украинка. Казачка. Угу. У... Вот, совершенно верно. Ее муж был. В Ростове казаки уже не называют себя украинцами. Да и вообще в нашей стране многие из тех, кто является этническими украинцами, забыли об этом и считают себя русскими. Угу. Ну, ну, это ну, уже, я без понятия, я наслышан, все русские, и все. Да, все Даже все, я был русский. Все, все русские. Это неправильно. Я считаю, что это крайне неправильно. Я согласен, что неправильно. Это крайне неправильно. Несмотря на то, что... Национальность, культуру уничтожить, это же кошмар. Ну да, это уничтожить, стереть корни, стереть прошлое, это ужасно. Но, тем не менее, многие русифицированные. И, кстати говоря, Армяне ну, в том числе я. Согласен. Многих знаю, которые считают себя русскими и стыдятся более согласен. того, стыдятся того, что имеют. Ну, вон на меня посмотри, я тоже в детстве. Вы, и вы думаете, вон... я могу отличить внешне э, людей разной, разных народов? Нет. Только потому, что они считают, что они принадлежат тому или иному народу, я могу отличить. Ну вот, мы с самого детства, наши шайки, группы, вот пацаны росли, мы все в основном разговаривали по-русски. У нас русских школ были в основном все русские школы. Ну, в советское время были только русские ну, школы. да. Не, армянские были, но я там по пальцам в, в в городах не и, было. и в, город, в городе тоже было. Как раз недалеко от меня одна из трех, которые я знаю. У ну, нас... 90% были русские школы. У меня соседний со мной город, это крупный мегаполис украинский, э, город Харьков, 80 километров а -а -а. от меня. Я совершенно четко знаю, что в советское время там а -а -а. не было ни одной украинской школы. Там были две смешанных школы, а -а -а. Э, где преподавание велось и на русском, и на украинском языке, но ни одной национальной школы там не было. Ну вот я наслышан. Я не знаю, насколько это правда или нет, там, но от Ленина и Сталина украинцам досталось крендулей больше всего. Насколько я понял. Ой, нет, вы не правы. Кавказским нет. народам досталось тоже очень жестоко. Нет, всем досталось. Ну, всем досталось. И мой, мой дед тоже вот мой Он, дед, мой, мой, дед, мой моего деда забрали. мой дед украинец, ну я этнический украинец, я живу в России, я гражданин России, uh -huh. но этнический я украинец, я этого, как бы власть путинская этого не хотела, я этого никогда не забуду. простите uh -huh. меня, мне иногда хочется материться, и я бы с удовольствием, с удовольствием пожаловал бы этому человеку шею с большим удовольствием. <с ну вот, вот мое то есть мой пример, мой дед, пять братьев и там куча сестер. Они все армяне, родились они на территории старой Армении, Беруте. Они вот мой дед и его старший, самый старший брат, там, вот самый старший брат был медиком. И он служил в британской, мой дед был инженером в британской армии. И они всю войну, с 1939-го прошли, всю войну и закончили в Берлине. Два брата были. И вот он... Вот Британская армия в Берлине? На... Да. Британ... Нет, они закончили в Берлине. Понял. Вот он хирург был, да, он хирург был, он еще до 1946-го, еще и мой дед, мой дед инженер строительный, он с британской армией там до 46-го в Берлине оставались. Ау, и этот это Перу тоже, да. И они начитались там листовок. Старший, самый умный был, балбес. Ну, начитался. Молодой стране нужны там инженеры, врачи, бла-бла-бла. И он уговорил двое, это его братьев. Мой дед и еще один дед, его брат с семьями, в 47-м решили поехать в Армению с семьями. И вот бабушка единственное, что она один раз сказала нам, когда спускались с корабля в толпу, музыка, толпа прям. Я только помню, как из толпы рука за шкирку деда берет, а меня пинками с тремя детьми в грузовик. И в Одессу, наверное. И да? вот, не, да, в Одессе спустились. И вот она очнулась только вот у бабушки Ани в Ростовской области, которая ее как бы практически спасла, сказала: "Закрой рот, девочка, если хочешь вырасти своих детей". Ну, да, у меня ситуация была не такая. У меня все э, в советские времена оказались э, на территории СССР. Мои предки, э, дед мой в тридцать девятом году. Из Харьковской области был мобилизован на войну с Финляндией. Но он, он прошел всю Вторую мировую до 1945-го. С обычного рядового стал майором артиллеристом, Потом вернулся домой в Харьковскую область. Но это по маме. По отцу, угу. по отцу. там все было жестче. Ну, если интересно, будет, расскажу, конечно. Так вот, вернулся он в, в ноябре, в ноябре 45-го домой в Харьковской области, где сейчас опять война. Кстати, моя мама вторую войну переживает. Она 39-го года рождения. Вот. И поскольку мужиков-то в селе не было, деда назначили в сельсовет руководить оставшимися бабами женщинами. Uh -huh. Приехал из Харькова чиновник и стал устанавливать планы. Но ну, а человек, прошедший всю войну, взял костыли свои и отмудохал его по полной программе. С вопросом, uh -huh. а чем я баб кормить буду? Ну и все, собственно говоря, деда с тех пор. Mm. Вот Он... то же самое моего да с семьями еще. Моя, моей бабушке еще повезло, она самая младшая была. Поэтому и дети маленькие были, наверное, а потому что другие два брата, они со старшими сыновьями приехали, дочерями привезли, жен. И просто исчезли, никто не знает ничего о них. Ну вообще. Вот, вот так вот мой дед, отправили его в Сибирь убирать них весь. А второй дед, вот, второй, кстати... второй дед у меня воевал э, за украинскую повстанческую армию за свободную Украину а потом всю свою жизнь скрывал это Ну кстати а? говоря ему удалось а второго мая мать у меня дедомовская она ничего не знает о родителях Ну и даже не знает что она армянка и просто сказали что она по-армянски с детства говорила и написали армянка Ну у нее черты армянские кстати говоря, насколько мне известно, большая часть армянского народа живет за пределами Армении сегодня. Я слышал это, но это неправда. Это неправда? Не больше, нет, не большая часть. Ну, очень большая. Нет, это правда. Ну, слушай, с какого, с 13 -го года, не с 10, 1910, -го они просто разбегались из Армении. Там резня была. Как вы считаете, Буквально вот описание. сегодняшний союз между Россией и Арменией не является ли я сейчас немножко предвзят, поскольку я все-таки этнический украинец, и мне кажется, что ориентирование Армении на Россию ошибочно. И мне кажется, что это это так вот, да. буквально, буквально прошлый месяц заявление подали в, это, в Евросоюз Армения. Вы же понимаете, что это чревато тем самым, что сейчас Россия делает с Украиной? Еще как понимаю. Вы, Но вы, я вы, в Армению... Вы, вы, будете, вы будете оказывать поддержку своему народу, если это, не дай бог, произойдет? Поддержку я и так оказываю. Но я не в этом очень плохо. Я только пока... Меди... Мы покупаем... Вот у нас мои племянники эти. Мы два раза в году покупаем медикаменты. То есть мои племянники. Я только деньги даю. Они тоже. Это, И то... это, тоже... это тоже Медикаменты, важно. потому что в Армении я в Армении бываю каждый год, иногда даже дважды. Это тоже очень да. важно. Я объясню, почему. И я вижу, что они, этот народ, он просто вот, ну, просто открыт. Да. И... Он просто открыт. У нас как по соседству буквально в нашей Хрущевке вот три семьи азербайджанские как жили, как мы, я вот пацаном с ними вот мы шастали, прыгали, дрались, дружили и все было. Вот как они жили до сих пор, они вот все эти три семьи, пальцем никто их не трогал, косо не смотрел. Я с вами согласен. То, что не происходило. Я с вами согласен. Так что я в этом полный ноль абсолютно и не хочу даже знать. Не, вот не, я знать, знаю, знать, что люди страдают. Знать все-таки необходимо. Не, но, ну, потому что каждый по-своему рассказывает. Не, Поэтому узнать не, не, ей не очень трудно, узнать точно. Но вот я вижу человек больной... Человеку нужна помощь, вот этим я могу помочь и все. Вы врач? Я этим нет, нет я медикаменты, ну донейшн даю на медикаменты, которые доставляются, покупают. Не, я я верховас. Я просто как бы донейшн даю, но они специально, конкретно сами покупают и доставляют. Ну, понятно, вот, они делают не то, что необходимо. Не да, не деньгами вот, потому что деньги разлетаются моментально в, в карма, по карманам убегают. Они Я просто объясню, почему деле. я подобные вещи говорю. Да, я живу в России, я гражданин mm -hmm. России, э, но большая часть моей семьи живет в Украине. Ага. И я украинец. Я для меня это страшная боль. Вот даже мой сын. Ну еще бы. Даже мой сын. Ну еще бы. Получил э, образование в, в соседнем со мной городе Харьков, э, ну потому что там хороший медицинский институт, он поехал туда, поступил сам с отличием его закончил и там остался, и тут война. Ну, Безусловно, это моя родина и то, что делает Россия для меня, ну, меня просто переворачивает с ног на голову. Ну, у нас тоже вот пожарный, у нас очень такой любимый пацан. Вот здесь совсем. Я живу через, ну, на горе чуть-чуть выше, это квартира моего сына. А вот буквально вот меньше 200 метров пожарная команда, ну, это здание пожарной охраны. Вот очень он как икона там, трехметровый украинец парень. Он тоже поехал. Мы вот как раз он, мы ему целый контейнер он поехал в Украину, ну помогать, как медик поехал. Живой? Пока что говорят, да, да. Дай бог. Дай бог, дай бог, ну. Спасибо он, вам за сколько? ваше. Сколько уже почти... За ваше. Год целый уже там. За ваше. Ну, это наш за парень. парень, мы его ждем. Дай бог. Ну я я я мечтаю, чтобы эта война закончилась, и честно говоря, я мечтаю, чтобы эта война закончилась не просто каким-то перемирием, потому что ну, это невозможно. Ну, перемирия не будет. Я хочу, чтобы... Ну, остановка может. Я хочу, чтобы родина моих предков все-таки победила вот это вот... Освободилась от коммуняк. Вселен... Да, да, все, все это да. все... Вселенское гребаное зло. И я очень хочу, чтобы mm -hmm. мой сын жил в свободной стране. Вот как... такую, в которой живете вы... Э я очень хочу чтобы у него было будущее И я ну все что могу для этого дела из этой гребаной россии mm. ну, Россия, я считаю что все-таки народ слишком ну то есть когда вот всю эту интеллигенцию вычислили буквально mm. истребили просто истребляли с двадцатого года с 1920го это же было просто геноцид интеллигенции. Наши наша с вами народы тоже истребляли. Но почему там? Ну почему-то мы живы. Ну вот, и ну, так вот, кто смог, убежал. Но вот я не убежал. в самой россии Ну вот в самой России много интеллигенции, как вы думаете? Я из себя так к интеллигенции не причисляю. Я не говорю, что их нету, но я ну, вот ваше мнение: вот я бывал в России неоднократно до. Последний раз в 22-м. Ну вот идешь по улице, слушай, ну, ну вообще странно как-то. Очень странно. Просто люди какие-то разве, вот разве маленькие. Разве сейчас, да, тут вот хорошее слово, маленькие люди. Люди, которые ходят по улице, говорят, от нас ничего не зависит. Это рабство. Слушай, а от кого тогда? Это рабство. Я это слышу и это сейчас. Только от тебя зовит? Но они вот так и вдолбили. Вот они маленькие. Вот другого слова у меня нету. Маленькие. Гоголевские такие, да? Ну, ну теперь у меня такое впечатление. Я с вами согласен. Ну что ж, спасибо вам. Ну, Счастливо вам удачи, чтобы все исполнилось и скорой вам победы. Спасибо. Счастливо. А мы не забываем, что наша победа возможно только, если мы все будем делать что-нибудь для нее.